моя первая ротация, когда я вернулся в Одессу. И я вернулся в форме, и у меня была гордость. Я сидел возле оперного театра, проходила мимо женщина с мужчиной. И эта женщина вот так вот нагнулась, посмотрела на нашивку. У меня здесь была нашивка дня 1 здесь была нашивка Укроп. И она мне плюнула в лицо. Именно физически плюнула просто в лицо. И сказала, ты фашист, едь в свой Львов. Одесса? Ну, Одесса — там, мой родной город. Одесса — это Родина моя. Ну, это вот, наверное, только у одесситов есть такое понятие, как «я не украинец, я одессит». Одесса — это такая высшая какая-то раса, mm -hmm. да? А вот всякие там западные украины, я так думал, что они какие-то там селюки. Ну и восприятие у каждого и самооценка своя. Одесситы, они такие, собственно, хитрые. В понятиях многих людей, если ты одессит и ты идешь служить, значит, у тебя есть меркантильный интерес. Понятно, что как бы в Одессе принцип какой, да? Что я с этого буду иметь? Ребята, вот на Донбассе, отдали свои жизни, там кто-то здоровье, за то, чтобы наш город был мирным. Не дай боже бы зашла сюда война, люди бы лишились всего. мои родственники, когда я пришел в армию, они меня не одобряли. Я не за ту страну воюю не за то государство и не за тех людей. Вы же все убийцы. Вы не служите, вы убиваете. Ты что там делал? Я говорю, как что? От врага защищал нашу страну. Кого? Ты убивал дедушек и бабушек. <решит> Вообще не работал. Я обоссался при первом обстреле в окопе. На полном свет. Идет обстрел, кричит прыгать в окоп, мы ложимся в окоп, и по нам работают грады. И вот это происходит до самого утра. И до самого утра я лежу со своим другом, я его обнимал как как мать, мать родную. Настолько было страшно. Мамуль. У меня все хорошо. Вернусь майором. Вернулся майором. Ему присвоили звание майора уже по смерти. Если ты услышал выстрел, то спасибо Богу, что это не твоя поле, Свое поле ты не услышишь никогда. Я ни в коем случае не могу судить вот, доничан и уганчан, которые воюют на той стране. Я их не поддерживаю, но я не буду судить. Горел Иисус Христос, они не ведают, что творят. Потому что это, это зомбирование, это трагедия. Это именно то, что со мной было, когда я здесь был ребенком. У меня не было идентификации себя как нации. То есть ну, даже ребенок понимает, что на одной территории не может быть два государства, три государства. Для меня больше враг не тот, что в меня стрелял, то есть а тот, кто начал эту, эту войну.